А вот наша съемочная группа сделала почти невозможное. Наша коллега Елена Ландер с командой отправилась вслед за перелетными птицами в теплые края и догнала их в Эйлате. Вы тоже можете попробовать. Туда сейчас организованы прямые перелеты из Москвы и Санкт-Петербурга. В начале осени перелетные птицы по дороге из России в теплые края останавливаются отдохнуть здесь, в Эйлате. Птицы каждый год выбирают одно и то же направление, и именно этим маршрутом летят к местам зимовок в Африке. Почему всегда один и тот же путь? Он лежит вдоль североафриканского разлома, который является ориентиром, как GPS направляет перелетных птиц в Израиль. Бакланы, цапли, лысухи, балтийские крачки, кулики, чибисы – более 230 видов птиц. Тут, в орнитологическом центре Эйлата, постоянных гостей встречают, каждого знают по имени и относятся как к самым высоким гостям. Это камышовка. В начале недели к нам уже прилетели окольцованные птицы из других стран. Из Венгрии, из Румынии. Важно научиться правильно доставать птицу из сети. Потом птиц осматривают, тут же оказывают первую помощь, если это необходимо, а больных птиц отправляют самолетом в Тель-Авив. Здоровых внимательно изучают, окольцовывают, взвешивают, чтобы понять, готовы ли они к дальней дороге. Достаточно ли сил и массы, чтобы начать путь длиной в 30 тысяч километров через пустыню, без еды и отдыха. В предыдущие годы мы стали замечать, что камышовкам не хватает сил, чтобы лететь дальше. Мы поменяли воду в искусственном озере, и там стали появляться нужные растения и насекомые. И вскоре камышовки стали улетать из Эйлата крепкими и сильными. Обычно птицы проводят на курорте от 3 до 5 дней и отдыхают по программе «Все включено». Специально созданные водоемы, деревья и кустарники, еда, забота сотрудников заповедника и индивидуальный подход с самого утра. С 5, точно как утро России, заповедник начинает свою работу. Тут всего 4 сотрудника и 1 волонтер. Я прохожу альтернативную службу в сфере охраны природы. В свободное время я просто прихожу и помогаю. Это кайф. Я люблю природу, люблю наблюдать, смотреть, как меняется мир. А он действительно меняется. Точнее, человек пытается менять его. Так, в 1987 году в пустыне Арава должны были начать строительство ретранслятора радиостанции «Голос Америки». Но из-за возможного ущерба природе, в том числе от антенн, которые помешали бы перелетным птицам, проект был закрыт. И Израиль так и не услышал «Голос Америки», зато больше 30 лет слышит голоса птиц в Эйлатском заповеднике, а некоторые еще и понимают их. У каждой птицы свой голос, своя жизнь. Жаль отпускать, конечно. Мы успеваем к ним привыкнуть. Птицы умнее людей, считает Ноам. Он наблюдает за ними с 10 лет. Мы придумали самолет, птицы умеют летать. Нам нужен навигатор, птицы ориентируются по звездам. Счастливого пути! Птицам билеты не нужны, но у них, как и у нас, последняя остановка в Эйлате. Местный аэропорт пугает птиц, а огромная стая может напугать любого пилота. Поэтому в орнитологическом центре составляют для аэропорта платные прогнозы. На сегодня прогноз благоприятный. Это значит, что птицы проведут здесь еще несколько дней. Ну а нам пора возвращаться домой.